Уважаемые коллеги, конечно, вопрос актуальности темы сегодняшнего круглого стола, я думаю, ни у кого не возникает сомнений, не вызывает сомнений. И, конечно, когда мы говорим о государственном бюджете, когда мы говорим о бюджетном процессе, то зачастую мы все время говорим о том, что вот нам надо сохранить соответствующие там, социальные гарантии, соответствующие расходы и так далее и тому подобное. И все 20 лет независимости нашей страны удивляемся, почему же не меняется структура национального производства. Вот в проекте бюджета на 2012 год позиции, которые касаются, опять-таки, экономического развития, опять-таки, позиции, которые касаются смены структуры национального производства, они остаются открытыми. Каждый год мы говорим о том, что нам не хватает денег на те-то, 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 те-то мероприятия, и мы, как правило, находим деньги на так называемое потребление, на проедание, но почему-то мы все время не находим деньги на то, чтобы Принципиально менять структуру национального производства. А главная проблема Украины годы независимости заключается в чем? Что наша структура производства, которая характеризуется как низкорентабельная, физически и морально устаревшая, сверхэнергоемкая, как многие знают, первое место по энергоемкости в Европе и пятое место в мире, низкорентабельная, импортно по существу ориентированная. Вот эта структура национального производства не позволяет нам получать положительное торговое сальдо. У нас хронически отрицательное торговое сальдо, и хотя Госкомстат это такая у нас достаточно мифологическая организация до 2004 года фиксировала, что у нас был положительный торговый баланс, на самом деле он был отрицательный. Почему? Потому что контрабанду никто не считал, а ее было под 90% этой контр контрабанды. Соответственно, в таких условиях страна может существовать только за счет чего? За счет того, что мы постоянно вынуждены все больше и больше и больше занимать. И потом уже занимать на то, что расплачиваться за предыдущие кредиты. Відверто кажучи, дійсно доброго дня, дійсно було дуже цікаво і дуже хотілося поговорити про державний бюджет, чому тому, що у нас завжди знаходиться час і можливості відпрацьовувати окремі якісь напрямки нашої роботи роботи бізнесу в Україні. Але як, як це не дивно, вся наша робота вона все таки пов'язана з бюджетом до держбюджету, у нас ніколи руки не доходили. Хоча від того, які будуть Закладені цифри в бюджет на 2012 рік залежить те, які будуть ставки плати за землю і оренди землі, яка пов'язана абсолютно з кожним підприємцем в Україні. Залежить навіть ставки єдиного податку, які будуть прийняті органами місцевого самоврядування з 1 січня. Дуже важливо і на це звертають сьогодні уваги навіть в середньому бізнесі. Це ті показники, які будуть закладені, наприклад, в бюджеті на компенсацію пільг. Пільг по перевезенням, пільг по ЖКХ, які компенсуються по закону, компенсуються з бюджету, насправді дуже мало коли отримують ті кошти, які витрачаються бізнесом. Дуже важливим для розвитку, про що говорив вже Олександр Володимирович, дуже важливим для розвитку взагалі українського виробництва залежить ті цифри, які закладаються, наприклад, для компенсації сільськогосподарського виробництва, незважаючи на те, що Україна сільськогосподарська. Перспективно сільськогосподарська житниця світу, але насправді українське село отримує найменші компенсатори, які існують в Європі. Добрий день. Я представляю Український фонд підтримки підприємництва, правильно так говорити, і хотів би буквально тезисно обозначити ті те проблеми, які зв'язані із темою сьогоднішнього дня, і вообще з проблемами підтримки поддержки предпринимательства перед всього. Малого. Хочу отметить, что вообще-то государство э, достаточно неплохо э, задекларировало свое участие в развитии малого и среднего бизнеса. Причем это на законодательном уровне. Начиналось это и с указа президента, и концепции развития э, малого бизнеса, и принятия закона про державную поддержку малого предприятия, и про национальную программу сприяния развития малого предприятия в Украине. Но что происходит сегодня реально? На мой взгляд, за последние годы практическая сторона вот этих деклараций, она ну, несколько занивелирована и снижена. По крайней мере, если говорить о роли малого, ну и, конечно, среднего бизнеса в странах и развитых, и те, которые, скажем, на постсоветском пространстве, то... Приходится констатировать, что где-то, если еще лет 6-7 назад Украина могла гордиться своими новациями в подходах государственной поддержки предпринимательства, то сегодня даже наши ближние соседи уже нас в этом деле обошли.